Верите? О боже! Ты видел мою малышку? Она не дура. Ни по походке, ни по манере говорить, ни по тому, как она меня любит. Просто посмотри на меня. Я как обезьяна на кокосовой пальме. Знаешь, я вне себя от радости, потому что моя кошка. Она действительно ушла. Ладно, мы внутри. Привет. Откуда этот звук? Звук из коробки. О! Что это, черт возьми? Что это, черт возьми? Привет, я Верите, твоя личная подруга-помощница. Спрашивай что угодно. Я знаю все. Ладно, дружище. Я серьезно, перестань смеяться надо мной. Хорошо. Сколько будет 2 плюс 2? 4. Хорошо. Какая столица Франции? Париж. Что? Каков радиус взрыва крипера? От 3 до 4 блоков в зависимости от сложности. Я имею в виду, это просто странный ответ. Любой может это знать, чувак. Я не собираюсь это терпеть. Ладно, хорошо. Что-то, что вы не сможете загуглить. На каком биоме я сейчас нахожусь? На равнинном биоме. Хорошо. Ты можешь быть полезен. Я возьму тебя с собой. Да. Разнообразие. Верность. Что это было? Торговая марка. Подожди, у тебя есть торговая марка. Разнообразие. Хорошо. Ладно. Ну, как дела, ребята? Думаю, сегодня мы будем играть в мод в Майнкрафт. Думаю, вы уже знаете. Это мод, который мне прислал один из моих друзей в Discord, и я буквально не знаю, о чем он. Ну, теперь я знаю, что он про разнообразие, но вы понимаете, о чем я. Я не совсем понимаю, чем этот мод отличается, потому что, ну, есть разнообразие, но это все. Мы просто попробуем, не знаю. Мы просто достанем немного священного голоса. Мы просто достанем немного железа и, может быть, построим дом и, может быть, наблюдательный пункт. Хорошо, 20 угля. Этого должно хватить. О, так темно. Я ничего не вижу. Посмотри. Факел едва освещает 2 блока, чувак. В общем, я весь первый день провел в пещерах и ничего не нашел. Ладно, дай мне поговорить с Варите. Варите, какой звук издает корова? Подожди, ты действительно можешь это делать? Какой звук издает крипер? Какой звук? Ладно, это скучно. Что я вообще делаю? Что? Они уже. Где ближайшие алмазы? Почему 58 уровень? 73 блока к северо-востоку. Вот это да. Ладно, ты можешь быть полезен, но если это неправильно, я тебя удалю. Я говорю правду и только правду. Посмотрим. У меня заканчиваются факелы, по секрету. Ладно. О! Привет. Ладно, во-первых, пауза. Я не знаю, почему я так застонал. Давай забудем об этом. И во-вторых, ладно, Варите, я тебя вижу. Варите, где ближайшая деревня? 10346 кварталов к востоку, и ты его найдешь. Ой, подожди. Ты был прав. Верите, почему он никак не реагирует? Почему ты такой равнодушный? Нет, почему он? Я же тебя чуть до смерти не забил, а тебе все равно. О, ты Сигма. Сигма, боже мой, почему я говорю это в 2026 году? Я такой чертов.
Мне нужен изумруд. Стоит ли мне принять этот обмен? Стоит ли мне попытаться вырастить немного верите? Стоит ли мне принять этот обмен? Абсолютно нет. Что? Хотя выглядит довольно неплохо. Ужасно. Ладно. Привет. Ой. Подожди, ты был прав. Я знаю. Ладно, я закончил свой дом. Эта фигня выглядит отвратительно. Но что есть, то есть. Верите, завтра будет дождь. Да. Какого хрена, Ви? Я не знаю, где я. Ты можешь заблудиться. Развернись. Я тебя ненавижу, братан. Нет, не ненавидишь. Варите, у меня нет мозгов. Что мне сегодня на ужин приготовить? Ты вчера ел пиццу. Может, что-нибудь пополезнее, например, салат. Я вчера ел пиццу. Можешь спрашивать что угодно. Я все знаю. Ладно, ладно. Забыл. Эй, Варите, есть ли поблизости еще одна деревня? Хочу поторговать. Да, на юге, но я бы избегал тех, что на востоке. Почему? Жителей нет. Исчезли, как будто исчезли. Исчезли. Ладно. Сколько у меня изумрудов? 23. Этого должно хватить, чтобы купить что-нибудь хорошее. Но мне нужна еще одна деревня, братан. Ой, подожди. Вот одна, верно? Это хорошо. Рядом с этой есть еще одна деревня. Надеюсь, я смогу получить что-нибудь хорошее. Книга зачарований с действительно хорошим зачарованием была бы кстати. Яблоки. Где жители? Почему никого нет? Подожди, это та деревня, о которой мне рассказывал Варите. Там никого нет.